Расскажите о выставке. Как вам в этом году выставка? Ну, выставка в Харькове, как всегда, на высоте, на до достойном уровне. Да даже Киев отдыхает, можно сказать, потому что впечатления от Киева, от людей, там побывавших, печальные. А здесь выставка прошла успешно. Мы привезли новые линии, наша новая разработка – это линия для э обрезки и выкачки меда на рамку 230 и 145 миллиметров. Линия доработана с условием эксплуатации медогонок и аналогичных установок, которые мы делали в прошлом году. То есть мы внесли изменения после полученных замечаний. Тоже качественно доработали шнек для отжатия забруса. В прошлом году была модификация немножко другая. Вот и все эти наши нововведения, вот, вот, вот эта новая установка. Все эти нововведения на, надеемся обкатать в, в этом сезоне. Ну и опять же э, пойти навстречу нашим пчеловодам, которые расширяют пасеки и получить за это вознаграждение, конечно.